В форму для запекания отправляем 250 грамм томатов черри, пачку фетакса 200 грамм, бекона, у нас мираторг, веточка базилика, пару зубчиков чеснока, плюс соль, перец по вкусу и немного оливкового масла. Ставим в разогретую духовку на 30 минут. А сами тем временем готовим салат с рукколой. Руккола 150 грамм, черри 150 грамм, мини-шарики моцареллы, плюс оливковое масло, соль, перец и капелька бальзамического крема. Параллельно варим спагетти. Как только соус в духовке готов, достаем форму и разминаем вилкой все содержимое, соединяя вкусы. Добавляем туда готовые спагетти, перемешиваем, и вот он, идеальный ужин. Подаем на тарелке, украшаем, наслаждаемся. Приятного аппетита!